Лесю, расскажите трохи про напрямки работы самоцентра, центра, Кому вы чином. Ну смотрите, у нас э, основное, конечно, направление это переселенцы. Да? Не без того, чтобы мы по дороге помогали то раненым, то солдатам, то еще кому-нибудь. Но это связано в основном с тем, что принесли что-нибудь, что нужно в госпиталь, собрали, передали туда. Потому что людям проще принесли сюда там две куртки, две пары обуви, да, и угу. заодно костыль дома завалялся. Поэтому угу. у нас потихонечку накапливается. Там новые футболки мы откладываем на госпиталь. Да, там, если одежда теплая, не марка, это понятно, что ребятам на тот передастся. Угу. Там это все нужнее. Вот, но основное, основное направление деятельности это переселенцы. Наша основная категория – это женщины с детьми, пенсионеры, инвалиды. Вы волонтерский центр. Кто тут волонтерует? Ну, здесь Здесь есть киевляне, здесь есть донецкие ребята, здесь есть луганские ребята, здесь есть крымские ребята. На кошечке приема стоит совершенно замечательный Марио. Марио из Испании. Кроме как по-испански ни на одном языке не говорит. Мы его не понимаем, но мы с ним очень дружим. Марио выучил «дякую», «добрый день» и «так». Вот. Швед парень приходит. Только недавно уехал от нас москвич Андрюша. Так, волонтеры купили. Я так разумею, что те, которые есть сейчас в том, эти правильно? Смотрите, у нас сейчас, конечно, сезон... <coughs> <coughs> Именно этого <coughs> у нас все болеют. Ну, точно так же, как и везде. У кого-то болеют дети. У нас стало значительно меньше. Сегодня утром, когда мы открывались, у нас была ровно половина от необходимого количества. Поэтому если кто-нибудь захочет к нам присоединиться, mm -hmm. конечно, мы будем очень рады. А каких их направки? Можно профессии, чего свита, какая-то потребность? Нет. Медик, а, для, юристы, для, там, для, для этого не нужна ни профессия, ни образование, mm -hmm. для этого нужна только любовь к людям и желание им помогать. Все. А какие зрачи сейчас необходимы особо его? Ну, у нас остаются потребности на самом деле одинаковыми на протяжении всего срока жизни нашего центра. На первом месте это продукты, бытовая химия, медикаменты. На втором месте это постельная, кухонная, то есть кастрюли, сковородки, ложки, открывашки, полники и всякая прочая мелочь, которая есть у всех. И дальше это одежда, обувь разная бытовая мелочевка. Всегда нужны коляски, всегда нужны кроватки, всегда нужны ходунки. Mm -hmm. вот. Очень часто спрашивают мебель, очень часто спрашивают инструменты, потому что люди обустраиваются, им нужно что-то вид свои гнезда заново. Все, чем можно им в этом помочь, это все в нашем вам помогать? Есть какие-то фонды, или это просто только люди. Смотрите, в основном нам помогают частные лица. Приходят бабушки, приносят 100 гривен с пенсии. Приносят ребята, которые там перетрусили свои шкафы и нашли что-нибудь, чем они на данном этапе не пользуются. Есть несколько, ну, назовем это, организация наверное, которая нам помогают. Очень активная датская диаспора. Они создали целый фонд, который называется Поможем украинским детям. За время работы нашего центра они нам пригнали уже четвертую фуру. Это 45 тонн помощи. Это очень серьезно. Вот. Другое дело, что на наших просторах оно растворяется практически незаметно. Но это действительно очень здорово. Недавно приезжали совершенно распрекрасные ребята с польского телевидения которые пару недель назад у нас снимали, вернулись, организовали у себя сбор помощи и приехали, привезли то, что нас собирали, одежды, бытовой химии, продуктов. Это тоже здорово. С госструктурами мы не сотрудничаем. Красный крест дает наши телефоны и рассказывает, где мы находимся. Каритас тоже отправляют к нам. Ну, а Собеса святое дело. Мой телефон есть в каждом завесе. И выдается пакетом вместе со справочкой. А чему с державой не спит пройти? Это принципиально? А, нет, это не принципиально. А по поводу государства. Дело в том, что государство, может, и хотело бы с нами mm -hmm. каким-то образом посотрудничать, но мы не видим форм сотрудничества с государством. А, если нам есть что государство mm -hmm. предложить, то государству нам предложить нечего, кроме новой поправки к налоговому кодексу которая поможет государству за наш счет немножко подштопать свой дырявый бюджет. Да, если идет караван, то скорость каравана определяет самая медленная лошадь, а не самая быстрая. Самая медленная сейчас государство, мы быстрее. Поэтому если мы с государством связываемся, мы тормозимся. Не оно ускоряется, мы тормозимся. Поэтому мы добросовестно ждем, государство выйдет из кожи, государство вспомнит, что оно живое. Государство уже как-то научилось дышать, слава Богу. И я надеюсь, что постепенно оно станет на костыли, потом на ноги, и потом, может быть, даже какой-то марафон забегает. А где вы находите силы вот держаться и продолжать вашу волонтерскую деятельность? Бог <реш> Не нахожу я сил. Я прихожу вечером, падаю, смотрю в потолок и понимаю, что завтрашний день я точно не переживу. Утром просыпаюсь и понимаю, что, наверное, все-таки переживу. Не, если серьезно, просто все понимают, что это длинная дистанция нацелены на очень-очень долгие записи.